Еще раз здрасте, вот еще одно прям небольшое совсем видео. Я по времени вот только сюда приехал, буквально 1,5 минуты. Вот мотор, ничего не остужал, ничего, потому что канал Мирослав Михайлович, 909 390 08 94. Ведерко у меня старенькое, но настолько надежное, все здесь и перед даже сухие. Вот надо будет крыло, наверное. Красильщик какой-то тут, ободрать некогда. Вот родной цвет взяли, кисточкой выливали. А так рама крепенькая, сколько лет уже. Потому что там везде ветер, а здесь более-менее в спину дует. Потому что с таким ветром невозможно, ничего не слышно, один свист только в камере. Более такой толстостенный, что ли, как тут. Передача у него третья не слышно. Вот третья бесшумная. Хотя все там такое обыкновенное. Ничего, вилки обычные, чешские, чехословацкие. Из усиления все обычные. Потому что классическая схема мотоцикла. Тут нечего придумать. Зачем лишнее что-то вставлять, когда оно заводское нормально работает. Да, вот у вас мне не хватало тут. Иди сюда скорей. Скорей, скорей, скорей. Иди. Да, мотор не будешь заглушать. Так, все. Едет, заводится. Сейчас сцепление покажу еще. Ручку сюда, ножку сюда. Вот колесик стоит. Инерция большая у того, что цепь без кожуха, тереться не об чего. Вот буквально показываю, что вот только трогаю ножку, колесо долго вращается. Но не из того, что сцепление плохое, из-за того, что у него инерция большая. Вот. То есть очень долгий накат у колеса. Все будет нормально ездить. О! Зарядочку показывал. Такое место хорошее, безветренное, тут стена как раз. А с той стороны про ветрище невозможно. Небо-то заволокло, было чистенькое. Цилиндры работают одинаково, как будто два двигателя, как в Юпитере, разделенных. Хотя все, ничего такого здесь. Вот, минимальные холостые, тахометра нету, потому что модель-то
Вот такая вот 134-я, семерка. Может быть, крышка не так, кто ее знает. Вот она. То есть я говорю, что это очень хороший признак, такие минимальные холостые для вновь собранного двигателя, который еще только на обкатке. Ну, что заглох-то, не беда, можно прибавить делов-то. Вот, вожу пальцем по цилиндру. Вот он звук от пальца. То есть никаких лишних шумов от опрокидывания поршня в цилиндре, ничего я тут не слышу. Прибавить, что ли, правда? Вот так вот. Канал Мирослав Михайлович, телефон на всех моторах указан. Мотор 134.7 030 3 восьмерочки для Владимира Алексеевича в день космонавтики 12 апреля. Вот он звук двигателя. То есть по чугунным ребрам, мизинчикам. То есть они звонкие. Вообще весь двигатель звонкий. Вот звук мотора, это хорошо, когда не слышно ни звона, ни лязга, а слышно пальчик по цилиндрам. Телефон есть, обращайтесь. Всем привет.